Красиво. Но в одной рубашке, если вдруг на дворе будет дождь и слякоть, мы готовим уроки, хотим не плакать. Мы учебник прочтем, вопреки заглавию. Все, что нам приснится, то станет явью. Мы полюбим всех, в ответ они нас. Это самое лучшее, плюс на минус. Мы в супруги возьмем себе дев с глазами дикой лани. А если мы девы сами, то мы юношей стройных возьмем в супруги и не будем чаять души друг в друге. Потому что у куклы лицо в улыбке. Мы, смеясь своей, совершим ошибки, и тогда живущие на покое мудрецы нам скажут, что жизнь такое. Наши мысли цветущие, когда гремит за окнами январь, захлестывая дни, пускай гудит, сжимает сердце и в глаза глядит. Но, подступая к самому лицу, оно уступит в блеске своенравном седому, серебристому венцу, взнесенному над тернием лавы. Да, это море. Именно оно, пучина бытия, откуда все мы, как витязи, явились так давно. Выщербленных лестниц. Приехать к морю вне сезон, помимо материальных выгод, имеет тот еще резон, что это временный, но выход за скобки года из ворот тюрьмы. Посмеиваясь криво, пусть время взяток не берет, пространство, друг, сребролюбиво, орел двугривенник, прав, 4 времени поправ. Здесь виноградники с холма бегут темно-зеленым туком, хозяйки белые дома здесь топят розоватым буком. Петух вечерний голосит, крутя замедленное сальто. Луна разбиться не грозит, а гладь щербатую асфальта. Ее и тьму других светил залив бы с легкостью вместил. Когда так много позади всего, в особенности горя, поддержки чьей-нибудь не жди. Сядь в поезд, высадись у моря. Фамилия. Прям лицо очень похоже. Почему такая тоже нелепая? Один такой прям испанца мне напомнил, футболиста прям. Который самый красавчик был. Ну, такой, они там два сначала казалось симпатичных, один такой с аккуратной прической. Девчонки, всем привет! Я сейчас была на процедуре у этого, ну просто вам рассказываю, на процедуре массажа на 3-й день, так как родителям уезжаю, она вообще мне сказала, что в течение нужно 10 дней прийти, ну я уезжаю, поэтому массаж она делалась сейчас. Массаж делается очень-очень болезненно, ну по крайней мере у меня, у всех разные болевые пороки, а у меня это болезненно, у вас может быть будет как-то по-другому. Вот, будет как-то по-другому.
Еду к родителям примерно на дней 10, до 20 числа. У нас сегодня какое? 9, до 20, может, до 21, не знаю, посмотрю. Вот. Заехала там осьминоги кое-что прикупила. Заеду еще в Пятерочку, возьму вкусный хлеб и, скорее всего, огурчик возьму, потому что я взяла масляную рыбу. Масляная рыба очень хорошо идет с огурчиком. Вот, ну, потом приеду, вам покажу. И маме порцию ролл. Себе не стала 4 ролла брать. А вот, а маме порцию ролл взяла. Потому что она меня любит. Папе орехов взяла. Он меня любит орехи. Собственно говоря, и все. Заехала сейчас на заправку, заправилась. И еду обратно. Помаду такую яркую, чтобы перекрыть цвет. Ну и вообще я яркие помады люблю. Но еще такой момент, они у меня сейчас опухшие, потому что после массажа они мне прям и опухли, по-моему, ровно так же, как я делала их до увеличения. Это еще отек у меня не спавший. Знаете, как будто бы оправдываюсь. Не спавший отек, не спавший отек, который спадет у меня дней, ну, на 10-й день, говорят, спадет. Ну, нет, меня и так устраивают вот эти вот шевелящиеся губы. Наконец-то моя мечта сбылась. Иметь вот такие вот пухленькие себе губки. Но у меня была проблема, они у меня недостаточно увлажнены были. И никакие бальзамы не помогали, но и с возрастом они уменьшаются в размере. Еще дала она мне, я к девочке все никак не могу на губы записаться на татуаж. Она мне дала девушку, которая преподает в университете, которая занимается татуажем. Вот, и она, может быть, мне сделает, то есть она пропорции лица учитывает при татуаже, и она вот, может быть, сделает мне бровки с губами. Но насчет бровей я еще подумаю, потому что боюсь, что у меня мои куда-то денутся. С моими у меня будут проблемы. Вот. Ну, боюсь вообще потерять эти брови, которые еще остались. Вот, еще пойду на биоревитализацию. Вот, хочу сделать себе тоже такую вот процедуру, потому что у меня очень атоничная кожа. Такая очень сухонькая. Ну и кое-какие там крема взяла, я приеду и вам покажу, они как пилинговые такие, пилинг. Хочу поухаживать за своей кожей, вложить немножко в себя, в свою красоту, потому что, ну, мы не молодеем, пока есть такая возможность, буду делать. Какой потрясающий, красивый закат. Все еще надеюсь, что я все-таки до темна доеду, но навряд ли. В Жирновской я уже заеду, наверное, будет темно. Будет темно и... Ну ладно, это не важно. Вот это мой любимое кафе. С этого момента начинается отрезок дороги домой. Такой уже скоро дома, что называется. Не очень хорошая дорога в плане того, что ее либо здесь не чистили, либо не посыпали солью, но она такая вся была в снегу, и это вот еще получше. Невероятно красивое солнце. Просто вообще первый раз такое солнце вижу. Я первый раз еду вот так вот, что прям совсем на закате. Так, надо козырек опустить, но это мало спасает. Ой, очень круто. Оно когда еще по чуть подсядет, будет вообще шикарно. Просто единственное, дорогу не особо вижу. Не особо вижу машины какие. Ехала в свое село. Вот. Заехала еще в Жирновскую, в Пятерочку хлеба вкусного купила. Маршрут перестроен. Через 400 метров поверните налево на Революционную улицу. Так вот у нас украшено. Ну, я еще вам вечером, скорее всего, буду показывать убранство города. Кстати, к машине привыкла, адаптировалась. Вот сейчас заехала, вспомнила историю месячной давности, что я вот училась кататься, вам рассказывала, ехала к родителям, рассказывала, что, ну, не то чтобы сложно, но вот. А сейчас вообще очень легко езжу, даже и параллельно, вот видите, снимаю и, ну, адаптировалась. Так что быстро я привыкла. Очень этому безмерно рада и счастлива. Поверните. Вот. И вот сейчас еду по дороге домой. Хотела снять тоже вам
в пятерочке было, там у них камин поставили, украсили, так по-деревенски, можно сказать, по-местному. Вот, но телефон не было с собой, в машине его оставила. Вот, и сейчас дом красивый тоже ехала, красивый дом был украшен. Рада, что купила машину, потому что тепло, сухо, совершенно другой уровень комфорта. И, наверное, я немножечко жалею, что не купила сразу Kia Soul, потому что я не думала, что я так быстро привыкну, быстро так адаптируюсь, я быстро привыкла к новой машине, и я думаю, Поверните налево. неплохо бы я, ну, так же быстро привыкла и к Kia Soul, ну, вот, скажем так. Так что, наверное, да, я пожалела, если подкатить время назад, Kia Soul бы взяла. Вот. Но у меня есть соображение переклеить какой-нибудь пленкой яркой эту машину, апгрейд, может быть, летом сделаю. Ну, если не жалко будет на Через это 100 деньги. метров поверните налево на Комсомольскую улицу. Потому что переклеивать очень будет... Ой, посмотрите, как красиво, боже ты мой. Даже в Саратове не везде украшают. А тут вы посмотрите. Ой, как классно, девчонки. Прям такая красотень, красотюшная. А? Так люблю, когда украшают дома вот этими вот частные. Я вообще частные дома люблю. Поверните налево. Я люблю, когда украшают вот такими вот штучками всякими красивыми. Может быть, переклею машину пленкой какой-нибудь яркой, красочной. Потому что мне еще осталось вот это вот желание Маршрут перестроен. какой-нибудь такой необычный цвета машину иметь. Зяйкин мой, Зяйкин маленький. Елочка, тут, посмотрите, мама всегда ставит елку на Новый год. Господи. Куда щавый? Ты не поправился нисколько. Тебя тут в теле держат, я смотрю, в теле. Правильно делают. Правильно делают. Елочка. Ура, добралась уже. Темнота на улице. Так, девчонки, смотрите. Взяла я, значит, гостинцев родителям. Масляную рыбку. Это, по-моему, тунец. Ну, какой-то там, я не знаю, тунец. Вот это балык осетра я взяла попробовать. Очень рыбка, кстати, вкусная, на бутерброд ее делать. И с этим, с огурчиком со свежим. Специально огурец даже заезжала. Немножко красные корки. И такой вот рулет. Тоже вкусные рулеты. Вот такие вот. Очень вкусные. Тут Капитошкин рядом. Рыбку уже учуял. Маме еще роллов взяла. Роллов вот таких вот. А папе орешков взяла фундука. Че ты, бать? Ну, беда с тобой. Че? Беда. Че? Заправляла машину. Ну, заправляла. А что так много сожгла В смысле? бензина? Не знаю. Так, значит, мама мне наливает чай травяной. И Не надо папу снимать. папу не надо с маской снимать? Это личное. Ну хорошо, ладно, личное. Ты про рецепт хоть скажи. Корень Алтая. Короче, есть рецепт от храпа. Вот. И реально действенный рецепт. Вот. И папа, говорит, не ожидал, что... Потому что у него от храпа он просыпался, да, плохо спал. Да. Что еще, горло болело у него даже. Да. Вот. И он... вот Лариса... Она посоветовала корень Алтеи, да, заваривать. Там еще что-то, кроме корня? Корень Алтая. Только корень Алтеи, да? Да. Вот. А папа еще сделал себе маску. Но я не буду показывать на папе. Вот. Сделал себе маску такую вот. Ну, и хотел попробовать, чтобы не храпеть. Сделал такую себе маску. Дай мне, мам. Нет, она не помогает практически. Вот, корень Алтея. Но оно отхаркивающее. Сейчас, подожди, я скажу. Он отхаркивающий, обволакивающий, местное противовоспалительное действие, снижает вязкость бронхиального секрета. Но почему-то, да, Лариса сказала, он вот от храпа помогает. Нет, ты она- по телефону покажи. Она скинула нам, что от храп помогает. Ну, это что-то намешано. Там не только же трава. Трава, да. Корни. А почему помогает тогда? Но она где-то вычитала, где-то нашла, и она Так что- оставила у себя И для какой в цели? телефоне. Я все время засыпал,